Собственно, о чем я и говорил. Это бревно. Я хочу его попробовать вытащить. Опа. Вытащить его. Вот. Повыше сюда. Вот. Вот и все. А руками бы я фиг его вытащил. Еще я так его положил, что его пилить будет удобно. Сейчас еще кусочек отпилю. Напоследок, так сказать. Вот, поэтому веревка это необходимая вещь. И много других применений, не только бревна таскать, но это очень важно. Вот такое бревно. И оно лежит таким образом, что на весу как бы. Это очень удобно. Можно будет его попиликать. Сейчас, наверное, этим и займемся. Вон откуда я его из воды практически притащил. Ну и вот размер. Вот такой. Чистый дуб. Сухой дуб. Сейчас представим, как бы его нам отпилить. И по мере того, как оно отпиливается, оно все легче, легче становится. В этом мудрость пиления бревен. Ну что ж, приступим. Наверное, вот так. Фух. Некоторая передышечка. Одной рукой пилю. Фух. Фух. Дуб. Не зря говорят дуб. Дуб дубом. Вот. Дуб дубом. Про особо умных людей
сравнивают с дубом, что они очень твердые, так сказать, в своих убеждениях. О, какой запах интересный от этого дуба. А уже почти распилил. Надо ж как быстро. Опа. Вот и все. Тут красота. Правда, от болота идет небольшой такой запах какой-то гнили, гнилостный слегка. Но это ничего страшного, какое небо. Такое вот небо. А дубовое бревнышко еще одно есть. Я думаю, мне уже хватит. Вот это вот. Что осталось, оно будет лежать тут, просыхать. Может, в следующий раз приду допилю. То сколько ж можно, только пилить и пилить. Пилить и пилить. Но тоже прикольно. И то распилил это. О, а тут у нас что? Тут у нас, да, полный провал. О. Вот так. Раз и переделали. Ну, вот это, конечно, тоже можно. Вот сюда. И вот это тоже туда. Нет, снег не надо. Кора. Кора. Ну ладно, пусть горит. О, как. Полыхает. Вот как раз сейчас вот сюда одно дубовое бревно. И будет здорово. А тут прям на глазах увеличивается полынья. Ух-ух-ух. Палатка практически высохла. Кстати, с палаткой случилась беда. Уж не знаю, по какой причине. В ней дырка. Прям ровно вот по... Как материя идет. Это плохо. Ну, попробую починить. Я уже знаю примерно, как ее чинить. Здесь вот так. О, и тут лужа возникла, где я ходил. Интересно. Вот уж интересно. Тут тоже дубы. Вот. Лесное озеро. Лесное. Красивое место. Тут, кстати, тоже дуб. Несколько дубов есть. Но это уже в другой раз. Не сегодня. Не в этот поход. Вообще. Ох. Буль. Буль. Так что палатка. Все уже портится. О, кстати, насекомые вовсю. Видел какую-то то ли пчелу, то ли что-то такое, осу. Да, весна. Весна идет.
Вот так вот вскрывается река. Ото льда освобождается. Сначала вдоль берегов, по центру еще есть лед. Здесь завалы какие-то. Там я когда-то отпиливал лучковой пилой от вот этих елок бревнышки. Там вот поляна такая. Но я решил в этот раз встать в другом месте. Здесь излучина реки, очень красиво. Это другой берег, дикий, заболоченный. Там всякие протоки. Очень красивый лес. И главное, никого, вообще никого. Я тут абсолютно один. В этом лесу глубокий снег еще, вот. Скоро мне идти через этот снег. Береза. Скоро мне идти с рюкзаком через снег. Ну ничего, прошел сюда, пройду и обратно. Кажется, все-таки рыба там есть. Какое-то движение. Но мне поймать ничего не удалось. Ну и не жалею особо об этом. Зато посмотрел лес в такую вот пору интересную. Вот муравейник. И тут дуб. Можно наслаждаться этими видами бесконечно. Просто бесконечно. Муравьи. А муравьи-то, кстати, муравьи, они уже ожили. Смотрите. Сколько их. Какая-то своя жизнь. Что-то они делают. Ожили муравьи. Удивительно. Такие еще довольно вялые. Но много их, много. Хоть и вялые. По снегу они не очень любят ползать. Тут вот снег. Муравьи. Вот он один там. Еле-еле. Там, где тепло, там, где солнце пригревает, там они пободрее такие ползают. О, какая куча. И ведь есть люди, находятся, которые вредят муравейникам. На Селигере такой случай был. Не могу этого я понять. Мы такие же гости здесь, как и эти муравьи. У нас должна быть солидарность с живыми существами, а не то, что взять все и испортить. Вот он, муравейник. И вот река. Вот это настоящая жизнь, вот это истинная жизнь, а не то, что мы себе делаем в своих муравейниках. Это настоящая красота, в которой мы должны учиться
красоте, этим цветам, этим формам, этим звукам. Потому что создатель этой красоты, он тот же, кто и нас создал. Мы часть этого всего, мы должны это осознавать. Не все люди, к сожалению, это понимают. Мы часть этой картины. И мы не должны быть безобразной частью картины. По возможности. О, как дятел тут. Долба дятел. Продолбил. Наверное, желна огромный дятел, который личинок там искал в этом стволе сухом, гнилом. Огромная береза была. Вот, а дальше я уже не проходил. Да, снег этот мне не нравится. Он очень-очень водянистый. А вот встреча с другой рекой. Шлина здесь сливается с какой-то безымянной речкой. И вот такой вот лес. Чудо-лес. Эх. Жаль, уезжать не хочется. Здесь неделю бы прожил. Несмотря на то, что этот снег, половодье. Ничего. С удовольствием бы здесь побыл. Но судьба, обязанность. Что поделаешь. И вот какой снег. Какие удивительные здесь узоры. Что значат эти письмена? Мы не знаем. Почему каждая иголочка лежит именно так, а не иначе? Их тут миллиарды. Этих иголочек. Без конца и края. Птицы какие-то кричат. Оживает лес, оживает. Эх. Красотой наполняется. Светом наполняется. Теплом наполняется. После зимней вот этой спячки. А вот тут я пилил. Уже все, больше пилить не буду сегодня, наверное, напилился. Все, я понял про эту пилу. Понял, что хорошая пила. Что очень даже хорошая. То, что надо. То, что мне было необходимо. Грубая лесная пила. Помощник, ассистент, так сказать, Катанабоя 650-го, который является королем пил, по сути. Про тысячный мы не говорим. Это для нас недоступные вещи. Вот. Да и не нужно. Что же я буду вот такие дубы пилить, что ли? Зачем? Нет. Не буду, наверное. А уж если вдруг приспичит, то тогда и об этом будем думать. Сейчас рано думать об этом. О, как. Сухие ветки, растопка. Очень сухие. Но опасные, не дай бог, что в глаз попадет. Вот, а костер все горит. А тут. Ну и ну. Вон аж до тут дошло. Все затопило. Это на самом деле ситуация не очень хорошая. В лесу так бы не было. Ну, надеюсь, не будет. Посмотрим. Ну и вот. Все тут вещи лежат.
Вот тут вот пила, спальник, коврик, всякие другие приспособления. Практически пустой рюкзак. Вот он. Одежка висит. Палки. Вот. Вот здесь вот я ночевал, в этом месте стояла палатка. Там вот на пеньке сидел. Так быстро проносится это время. Ждешь его. А потом хоп, и пора уходить. И так же и жизнь. Я вот вспоминал, как же она пронеслась быстро. Это просто невозможно. Вспоминал детство. Вспоминал тех, кого уже нет с нами. Грустно было. Очень грустно. Что поделаешь. Только одно утешение. Вот смотреть на красоту природы, понимать, что это мудрость ее бесконечная, что все мы, кто пришли сюда, так же и уйдем, как деревья, как растения, как животные, как все здесь. Да и, в общем-то, и Солнце, и Земля, и планеты, и галактики. Все уйдет. Все когда-то уйдет. Каждого свой срок. Пузыри на воде. Мы пузыри на воде. И весь этот мир — это просто флуктуация какая-то. Но мы живем в ней. Ух, птица. Тоже очередная флуктуация тут прилетела. Ладно, буду собирать вещи. Чё грустить? Повезло, посмотрел чудо. Надо и честь знать. Пришло время покидать это прекрасное место. Вот что осталось от костра. Вот все мои вещи. Это все, что у меня есть. Вот здесь вот я спал. Как можно видеть, не протаял снег, значит, теплоизоляция была хорошая. С каждым часом прибывает вода, поэтому я, наверное, уже, пожалуй, пойду. Нигде ничего не нагрязнил, не насорил. Всякие были отходы, а их было немного. Упаковка от сушек только и коробочка от сыра плавленного. Все это я сжег. Ну, также сжег весьма много дров. Попилил в волю. Посмотрел красоту весеннего леса. Пожег костер, попил чай. Пора и уходить. Пойду медленно через лес. Потому что мне еще более 2 часов до электрички. Потихонечку пойду, не торопясь. Здесь вот такие стоят. Ну, когда-нибудь я вот эту подпилю. Когда нужно будет. А так тут полно дров. Вот эта елка меня дождалась. Я ее спилил осенью во время съемок фильма про пилу Силки Катана Бой 650. Вот. Она меня дождалась и уже в конце марта подарила много часов хорошего жаркого костра.
Ну а дуб этот я еще попилю. Большую часть я его сжег, но еще осталось бревно. Тут много чего есть пожечь. Я думаю, на мою жизнь хватит точно. Ее не так уж много осталось, на самом деле. К сожалению, все самое лучшее, все самое интересное, все самое хорошее уже прошло. Ну что делать? Будем наслаждаться, так сказать, закатным солнцем. Я люблю закаты. Мне даже больше нравится закат, чем рассвет. Все-таки вот цвета какие-то другие. Какое-то другое чувство. В нем есть какая-то печаль. В рассвете только радость. А в закате есть и печаль. Хотя и рассвет прекрасен, но закат он как-то глубже. Заставляет задуматься. Ведь у нас рассвета уже не будет, он был. А вот закат нам всем предстоит. Может, в этом дело. Не знаю. Но пока солнце довольно высоко стоит. Я пойду. Спасибо тебе, место. Ты разрешила мне посмотреть вот это вот чудо весеннее. Чудо пробуждения природы. Вроде никакой беды тут не случилось. Особенных травм я не получил. Надеюсь, ничего не потерял. Поэтому благодарю тебя, это место. Спасибо тебе. А я пойду. Мне еще предстоит долгий, долгий путь. Хорошо, что я это увидел. Не помню, чтобы я был когда-то именно в такой период здесь. Ладно. Чё грустить? Надо идти. Надо идти. Здорово было. Жаль, мало. А в лесу вот так. Тяжкий ход. Ни на лыжах, ни на каких снегоступах тут особо не пройдешь. Только в сапогах. И снега практически по колено. Вот так вот. Еще снега полно. Кое-где подтаяло, там еще такие лужи глубокие, снеговые. В общем, тяжелый путь. Не зря я вышел пораньше. Еще осталось идти недалеко. Уже самую страшную и тяжелую часть пути вот там вот в дебрях я прошел. Ну, тут завалы кое-какие. Ну, ладно. Это я пройду. О, какой выворотень. Гигантский. Деревья большие, огромные. Ну, вот он я. Такой уже подуставший. А прошел-то всего ничего. А утомился. Физическая форма плоха. Ну, возраст сказывается. Не молодой уж человек. Что поделаешь. Вот дорога. По ней я шел. Долго шел. Никого. Ни машин, ни людей. Такая здесь дорога.
Сделал привал, посидел на бревнышке, на вот этом. Подумал. 31 марта сегодня, 2024 года. Завтра уже апрель. 1 апреля. Мой, так сказать, профессиональный праздник. День дурака. Ну, что сказать, да, глуп. Много сделал глупостей. Сейчас уже понимаю, но когда это было, тогда не понимал, потому что глуп. Что делать? Надо принимать жизнь такой, какая она есть. Вот дорога. Туда она далеко-далеко идет. Можно идти по ней долго-долго. А вот туда, куда я иду, осталось совсем чуть-чуть. Так и жизнь. Уже многое прошло. Ничего не исправить, не улучшить. Осталось только дойти чуть-чуть до конца. Но этот день я запомню. Последний день марта 2024 года. Я шел через лес заснеженный, топая там по колено в снегу, проваливаясь в лужи всякие. А до этого пилил, жег костер, ночью видел звезды. Не повторится этот день. Как и любой другой день нашей жизни, он неповторим. Но иногда дни идут чередой, один не отличается от другого. А бывают запоминающиеся дни, вот как этот, как вчерашний день, когда я был вместе с природой, когда я видел чудеса, как просыпается вот эта вот лесная земля, как открывается река. Всего не передать словами. Трудно это. И ни к чему, наверное. Неповторимое время. Весна. Небо какое. И летит куда-то самолет. А мне туда, туда, по этой дороге. Осталось немного. Дойду. Ну, и буду ждать электричку. Не знаю уж, как там получится, прямая она, не прямая, или надо в челюстях пересаживаться. Это уже не важно. Это уже не так важно. 31 марта 2024 года. Неповторимый весенний день.